Йоу, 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 с вами тот, кого вы уже знаете. По секретке, Кошар 648! Эй, и сегодня я расскажу 5 фактов о котиках. Факт номер один. Коты рождаются слепые. Ну, это, думаю, все равно. Факт номер два. Коты, с... котята, когда рождаются, они не становятся мясоедными. Сначала пытаются молоком матери. Не Факт номер три. Я придумал. Я, я, я придумал. Я вспоминаю. Увидимся через секунду. Все, люди, я вспомнил, да. Короче. Коты вот э, видят по-другому, не как мы. Мы, наверное, мы видим вот так вот, да? Например, апельсины в бочке. Апельсины оранжевые, э, бочка коричневая, да? Коричневая, ей богу! Факт номер четыре. Uh, у котов такие, ну знаете, как у ну, как когти, не то что у собак. Uh, коты как бы у них когти вылезают и пх, вылезают. Вот mm так -hmm. это. Пш, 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 пш. А у собак они просто так. И факт номер пять. А, да, факт номер пять. Коты, они вас пони понимают, да-да-да, это правда. Коты вас понимают. Блин! Если вы слышали историю о коте мою, то и если вы слышали пятый факт, не я, я короче повторю. Короче, пятый факт о котах, да. Пятый. У котов когти такие, они не то что у собак не вылезают и не влезают. У котов они как у росомахи, знаете. Ну вот, на этом мы, пожалуй, закончим. Но перед этим я вам поведаю одну историю, которая случилась со мной с моим котом. Да. Обед.